Здравствуйте, ребята! Начинаем онлайн-урок по физической культуре. Раздел «Легкая атлетика». Тема урока – эстафетный бег. Техника передачи эстафетной палочки. Цель нашего урока – совершенствовать технику спринтерского и эстафетного бега. С задачей изучить технические приемы передачи эстафетной палочки партнеру по команде, также развивать физические качества и воспитывать самостоятельность, умение работать в паре и в команде. Прежде чем продолжить, ребята, мы начнем разминку. Эй, лежебоки, ну-ка вставайте, на зарядку выбегайте. Хорошенько потянулись, наконец-то вы проснулись. Начинаем, все готовы? Отвечаем. Все готовы! Начинаем, все здоровы? Я не слышу. Все здоровы! Становитесь по порядку на веселую зарядку. Приготовились? 3, 4, 5. Все разрабатываем руки. Нету места больше скуки. Все разрабатываем плечи, чтоб походок было легче. Вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Не халтурить. Раз, два, три, четыре. Раз, два. Разрабатываем ноги, чтоб не уставать в дороге. Прыгают, скачут все на свете, даже зайцы и медведи. А жирафы и слоны скачут прямо до луны. Встали тихо на носочки, тянем руки, что есть мочи. Прям до неба дотянись. Выдыхаем, руки вниз. Поздравляю, все в порядке. Молодцы, конец зарядки. Правилам соревнования эстафетная палочка имеет массу не менее 50 грамм, длину 30 сантиметров и диаметр 4 сантиметра. Зона разгона. Здесь слегка атлет начинает разгоняться, но палочку он имеет право принять только в зоне передачи. Ребята, вы поняли, что такое зона разгона. Но палочку вы можете передать только в коридоре, который обозначен желтой линией с загнутым усиком и заканчивается следующей, которая находится через 20 метров от предыдущей. Спортсмены могут передавать палочку. Очень важный момент, ребята. Когда заканчивается вторая желтая линия с усиком загнутым вовнутрь, это говорит о том, что за этой зоной передавать палочку нельзя, иначе команду дисквалифицируют. В качестве закрепления. Первое. Зона разгона. Второе. Начало коридора. Третье. Конец коридора. Разгон и бег по дорожке. Важно то, что спортсмен не должен покидать пределы своей дорожки, иначе он и его команда дисквалифицируют. Передающий палочку. Когда спортсмен приближается к принимающему палочку, он делает команду «хоп» и только после этого передает палочку. Прежде чем крикнуть «хоп», спортсмен уже вытягивает палочку и в таком положении начинает движение. Запомните, ребята, очень много тратится секунд при этом движении. Принимающий палочку. Принимающий палочка стоит на внешней стороне дорожки, чтобы передающий ни в коем случае не заступил пределы дорожки. Принимающий палочку стоит в зоне разгона. Он может сам выбрать, где именно ему стоять, но главное принять палочку в зоне передачи. У каждого принимающего палочку своя скорость разгона, поэтому он сам выбирает, как подпустить передающего палочку. Также принимающему палочку очень важно помнить, что рука, которую он принимает, а это, как правило, левая, потому что передача осуществляется из правой руки в левую, должна находиться на уровне 90 градусов, чтобы передающему было удобно вложить палочку. Пальцы держатся примерно так, очень четко. И самое главное, момент движения, она не ходила так, как вы бежите, хочется махнуть. Поэтому нужно зафиксировать ее максимально надежно и перемещаться дальше. Эмоциональный контроль. При поражении, так если вы проиграли забег, ни в коем случае нельзя бросать палочку. В крайнем случае сделать так. Передача палочки. Обратите внимательно, как идеально передать палочку перед линией. К сожалению, даже мастера ошибаются.
Идеальная передача. Вопросы для закрепления пройденной темы. Первое. Размеры эстафетной палочки. Второе. Зона разгона. Третье. Начало коридора. Четвертое. Конец коридора. Пятое. Разгон и бег по дорожке. Рефлексия. Первый вопрос. Что понравилось на уроке? Второе. Что узнал нового? Третий. Над чем задумался? Четвертый. Что возьму себе в копилку? И пятое. Что еще хотелось бы узнать? Ребята, на этом урок закончен.